Если ты собрался в горы, на авось. Все, чем холодильник полон, ты в рюкзак себе забрось. Попробуйте представить, ребята, как вы в горах новички. Штаны на домашних тапках, они невинны и чисты. Особое внимание, чуткость на сборах надо им уделять. Помочь советам зимой знали, что с собой взять. В горах вам не нужна кровать, ведь здесь под елкой можно спать. А чтоб не очень замерзать, Шанель возьмите номер 5. Опять же очень важно, ребята, чтоб каждый новичок уловил разницу селя и сельди, штольни и знал предназначение бахил. Со временем каждый костер из крой камней зажигать, гонять по склонам ойда реликта гуманоида и вместе дружно напевать. О, горы, наш любимый мир, Кавказ, Тянь-Шань, Алтай, Памир. И здесь не нужно жить как спать, а бабкам уступать. Я думаю, многие из вас, отдыхая на Иссык-Куле, где-нибудь в Челпон-Ате, видели за дымкой озера гордые снежные горы, которые называются Терскей-Алатоу. Летом этого года группа «Барракуда» отправилась на исследование этого хребта. Всего лишь за один день мы добрались до поселка Теплоключенко, который находится рядом с городом Каракол, бывший Пржевальск. И оттуда отправились на исследование Арашанского ущелья. Часто можно слышать от людей, которые ходили в горы, что у кого-то подвернулась нога. Но нам в тот день подвернулась удача. В жизни часто говорят, кто будет за вас делать такую-то работу, Вася, что ли? Вот и в нашем случае нашелся такой Вася, который решил помочь нам донести рюкзаки. Вася, так зовут этого коня. Природа Арашана заметно отличается от тех ландшафтов, которые мы видим в горах Заилиск и Алатау. И здесь мы смогли увидеть немало загадок природы. Девушка из нашей группы с редким именем Паллада была так благодарна коню, что даже решила преподнести ему цветы. Поднимаясь вверх по ущелью, мы дошли до санатория Алтын-Арашан, где и остановились на ночлег. На наше счастье, проблем с провиантом здесь не было никаких, и наш наездник Холмс привез от чебанов удивительные молочные продукты, кумыс и каймак, которые быстро восстановили наши силы. Здесь мы поняли загадку названия Арашан. Обычно такими словами Арашан или Арасан называют ущелья, в которых бьют источники с минеральными водами. И один из таких источников мы с романтичным названием «Ласточкино гнездо» мы и облюбовали для отдыха. Ирмеку и ванну. Рекомендуем эту ванну. Мы обращаемся к профессору Холмсу. Скажите, профессор, в чем основное преимущество вот этих ванн под открытым небом? Я открыл небольшой секрет. Здесь есть такие особенности этого места.
Надо все сочетать. И эту ванну, и кумыс, на лошадь, и природу, которая здесь окружает. Все это невообразимый кайф. Ну что ж, и последний вопрос, господин бездумный. Что самое главное вот, в этом походе, когда вы отправляетесь на Терскей Алатау? Главное в походе – погрузиться в него с головой. Навигационной системой GPS, непременный атрибут воздушных армейских подразделений и профессиональных путешественников. Навигационные приборы GPS теперь доступны всем, кто отправляется в дорогу. Через портативный приемник сигналы 24 спутников всегда и везде помогут вам в пути. Звоните 64 27 04. На следующий день мы решили налегке совершить экскурсию в верховье Арашанского ущелья и подойти к подножию пятитысячника с щемящим душу названием «Палатка». Но по пути нам пришлось преодолеть бурную реку Арашан, причем каждый выбрал свой способ переправы. Еще один способ преодолевать бурное течение показали нам чебанские дети. Нужно сказать, что все ущелья в Терскей Алатау поражают своими масштабами, они значительно шире наших, и здесь как бы попадаешь в особый микромир. Особое настроение создает и водопадов, вытекающих, обрушивающихся с боковых ущелий. Ветер странствий впервые занесло в самое сердце ущелья Арашан. И сейчас мы видим одну из самых красивых вершин Терскей Алатау, которая в народе называется Палатка. Здесь мы впервые увидели палатку со стойками, высота которых превышает 5000 метров. Размявшись в Арашанском ущелье, мы отправились на штурм перевала Алаколь, для того, чтобы перейти в следующее ущелье Терскей Алатау. Когда наша группа успешно поднялась на перевал, высота которого составляет 3900 метров, наш руководитель был буквально на 7-м небе и с радостью описал нам открывшуюся панораму, может быть, самую красивую панораму в Тянь-Шанских горах. Уважаемые телезрители, мы находимся в центре Терскей Алатау. Это одна из жемчужин Алаколь, крупнейшая на Терскей Алатау. Как вы видите, это чистейший ультрамарин. Самое крупное озеро на Терские. Для сравнения, оно больше Алматинского, примерно на полметра, а по высоте находится выше Алматинского более чем на 1000 метров. Озеро Алаколь является самым крупным на Терскей Алатау, и, может быть, именно благодаря ему эти горы стали своеобразной туристической меккой на Иссык-Кульском побережье. Длина озера составляет 5 километров, ширина 500 метров. Расположено оно на высоте 3600 метров.
Оно настолько большое, что с перевала его нельзя увидеть целиком. Но даже верхняя часть озера потрясает своей красотой. В районе озера пролегает немало интересных троп, облюбованных не только сурками, ласками, но и международными туристами. И поэтому нам не приходилось скучать на Алаколе. Поднявшись вверх по ущелью от озера Алаколь, мы попадаем на язык ледника Такуртор, за которым виден одноименный пик. Это черная пирамида, которая многим алматинцам напомнит большой алматинский пик, я думаю. И здесь, я думаю, нам стоит обратиться к одному из бывалых туристов, чтобы спросить, что они чувствуют, когда они попадают сюда, вот, на язык ледника. Хотелось каждому из нас наверняка увидеть, как рождается река. Здесь, на озере Алаколь, мы в очередной раз убедились, что для нашего отдыха не нужно ехать за 3-9 земель, и в наших горах вы можете ощутить истинную красоту природы. Но впереди нас ждали еще много открытий, о которых мы расскажем вам в следующей передаче. В следующем выпуске программа «Ветер странствий» продолжит знакомить телезрителей с горной страной Терскей Алатау, которую вы глазами неунывающих туристов клуба «Барракуда». Из Киргизии мы отправимся в Талдыкурганский район, где нас ждет сплав по Коксу, одной из самых сложных рек Казахстана. На катамаранах вместе с командой Air Казахстан мы не только покорим несколько сложных порогов, но и познакомимся с уникальной природой Джунгарского Алатау. Скоро! В рамках программы «Ветер странствий» вы увидите наиболее драматичные эпизоды восхождений на высочайшие пики бывшего Советского Союза. Заслужить авторитетнейшее звание «Снежного барса» – это мечта каждого альпиниста не только в Казахстане и СНГ, но и во многих странах мира. Студия «Ветер странствий» также готовит к выпуску документальный фильм, основанный на уникальном материале, снятом альпинистом ЦСКА Денисом Урубко.